деле 4 конфеты, хотя было здесь 50 штук. Мне просто их не давали. Ребята, всем привет! И сегодня мы находимся в деревне Аю. И у нас сегодня такое мероприятие Сабандуай Булякжию. А если вы не знаете такое мероприятие, то вы упускаете возможность. Вообще много чего упускаете вообще. Так что подписывайтесь на канал и ждите больше видеороликов. Я это не выложу. Всем все равно. Я популярный. Мне дали. Все, пешком пойдем. Вкусно.